Так, ребят, всем привет. 31 января. Закрытие сезона. Выехал поторопить зайчика. Если найду след. Вон там охотники едут, побегают. Последний денек. Думаю, народа будет много. Воскресенье. Ну что, начнем. В прошлый раз у меня вот тут белячок поднялся и ушел. Это я с той стороны заходил. Следа выходного не было. Он зашел опять сюда в кустики. Кстати, вон опять следочек какой-то есть. Зарядил нулевочки. Самокрут. Хотя не поможет. Стрелять, если не умеешь. Хера ли на патроны валить. Так, ну что, косой, где-то ты тут. Лёг бы где-нибудь вон там под бочками. След. Белячок. Пойду сбоку. Больше никак. Может, где-нибудь с края лежит. Да выскочит. Вчера ветер был. След не задутый, это ночной след, значит. Вон он, старый след, видать, задутый. Это сегодняшний. Как только тебе взять здесь? Натоптано в кустиках. Вот следочек идет. Хорошо бы, если он на лежечку пошел. Кустики поменьше. Вот второй след. -4. Промазал. За кустами был, блядь. О, последние 4 патрона. Пойдем посмотрим. Ах, деревья в ине, красота какая, блядь. Блядь, все равно можно было попасть. Ну что, не попадают они, хуяшеньки, блядь. Зла не хватает. Ёпки-палки, блядь. О, фотографирую, блядь, лучше. Неплохо получается. Хоп.
Красота, блядь. Следочек заячий вот можешь сфотать. Ох, как хорошо. Где-то тут он, короче. Зашкеренный был. Откуда он выскочил-то? Да, где-то там он спал. Через кусты я его стрелял. Первый раз. Вон там я его увидел. И вот здесь он за кусточками буксовал где-то. Ну вот она, дробь-то прошла, блядь, по следу. Опять мало либо много взял, блядь. И вторым, и третьим можно было зацепить. Вот она дробь прикатилась, блядь. Вот она, дробина на снегу. Вся помятая, блядь. Тут я ему стрелял в задницу. Тут он вообще сел, блядь. Не знал, куда бежать. Можно было в сидячего жахнуть. Вот здесь можно было стрельнуть. Что-то я тут провыцеливал. Кровинушки нет. И вот четвертым. Да все понизу. Три дробины он прошел выше следа. Остальная вся вон она лежит. Крови нет. Промазал. Тоже можно было зайца взять. Но не взял. Хоть нулевку, хоть хуевку, блядь. Хоть сам заряжай, хоть соседа попроси, блядь. Стрелять, если не умеешь. Хули толку.